И сейчас к нашему эфиру присоединяется директор по развитию информационно-консалдинговой компании In Defense Express Валерий Рябых. Валерий, здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Валерий, вот Добрый посмотрели день. мы и сюжет, и традиционно в сводках Генштаба ВСУ сейчас много внимания уделяется Бахмуту, Авдеевке, За Замминистра обороны Украины Анна Малер говорила, что оккупанты сейчас плодят Огромное количество фейков э, о своих успехах на этих направлениях. Кроме того, враг несет большие потери и действует эмоционально. Как вы охарактеризируете сейчас ситуацию в Донецкой области и что скажете о группировке войск российской армии, которая там сосредоточена? Ну, тут нужно сказать, что заместитель министра обороны Ганна Малер действительно говорит, что. Сейчас нужно достаточно осторожно относиться ко всем информационным сообщениям, тем более если источником является враг. И нужно сказать, что вот как раз во время, когда идет определенная информационная тишина, враг активизируется с той целью, чтобы дезинформировать и население Украины, запуская различные фейки и различные, подтасовывая различные факты. И таким образом старается достичь ну, основного – это посеять панику среди мирного населения. Ну, что касается самой ситуации на Донецком направлении, в целом на восточном направлении, она остается достаточно тяжелой, но контролируемые. И нужно сказать, что невзирая на все вот те попытки как-то сдвинуться с места, достигнуть каких-то рубежей или, допустим, ну, скажем, достичь того, что ранее ставилось, как, например, выход на границы Донецкой и Луганской областей к определенным периодам, вот очередной дедлайн 31 марта был уже достигнут, но, как мы видим, этого не происходит, и российская военная машина теряет тот потенциал и постепенно стирается у укрепления защитников Украины. И, конечно же, сейчас военным руководством Украины делается все для того, чтобы значительно уменьшить потенциал э, подразделений противника. Э, и таким образом э, ну, разрушить его планы и, скажем так, э, осуществить подготовку к реализации э, уже своих планов. Э, мы знаем, что эти планы достаточно амбициозные. Было объявлено о том, что планируется во время весенней летней э, наступательной кампании, которая вот э, неоднократно озвучивалась э, представителями э, военно-политического военного руководства Украины, э, освободить э, все временно захваченные территории Украины и э, выйти на уже законно признанные, международно признанные границы Украины. Что касается группировки, которая действует в районе Бахмута, Бахмута то должны сказать, что вот, судя по последним сообщениям можно констатировать, что та же так называемая частная компания, по сути террористическая организация «Вагнер» несет огромные потери. И поэтому российским руководством предпринимались различные скажем действия для того, чтобы усилить на этом направлении вот, подразделение Бахмут Вагнера и то, что сейчас известно, здесь сосредоточено ряд таких российских подразделений, как, например, 57-я отдельная мотострелковая бригада также 217-й воздушно-десантный полк из состава 98 воздушно-десантной дивизии, 137 воздушно-десантный полк из состава 106 воздушно-десантной дивизии. То есть мы видим, судя по анализу тех подразделений, которые подтянуты к Бахмуту, что противник старается использовать наиболее боеспособные части и подразделения для того, чтобы ну, достичь поставленных своих целей. Естественно, что в данных условиях у каждой из сторон а, свои цели. Но а, то, что Бахмут а, выполняет а, стратегическую задачу оттягивания наилучших сил противника в этом районе и недопущения, скажем, развития а, наступления на других направлениях а, и, соответственно, уничтожение потенциала противника, то сейчас мы и видим, что над этой задачей работают защитники Украины. Вы, вы знаете, Валерий, мы посмотрели сюжет, в котором украинский боец говорил о том, что оккупанты пытаются продвигаться вперед и используют для этого ночное время суток. Вот Что вы скажете, в принципе, о ночных боевых действиях на линии фронта? Насколько они активны и эффективны? Ну, что касается ночных боевых действий, нужно отметить, что это действие в особых условиях, и как раз вот ночное время относится к таким условиям. Нужно сказать, что в особых условиях степень успешности действий будет зависеть прежде всего от подготовленности личного состава, его оснащения и, соответственно, вот соответствующих характеристик противной стороны. И то, что ну, вот, сейчас мы слышали о подобных действиях со стороны российских оккупантов, то это может говорить, что в данном районе работают части специального назначения. Ну вот те же, скажем, наиболее боеспособные подразделения из состава воздушно-десантных войск, которые имеют специальное оснащение и оборудование, такого как ночные прицелы, специально приспособленное вооружение для ведения боя в ночных условиях. И, конечно, наши бойцы есть, тоже имеют тепловизоры они говорят что они отражают все эти ночные да, атаки. во-первых как раз и хочу сказать что в условиях наложенных на российскую федерацию санкций достаточно тяжело поддерживать скажем, соответствующие оснащение войска для ведения действий в ночных условиях. Ну, а с другой стороны мы видим, что на данном направлении также действуют силы специальных операций Украины. И вот можем найти в социальных сетях и на официальных страницах наших сил специальной операции видео, на которых демонстрируются результаты работы. И нужно отметить, что, конечно же, вот большинство из вот этих действий они производятся силами специальных операций именно ночью. И ночью. нужно сказать, что это благодаря тому оснащению, в том числе и помощи наших партнеров, которые передают наиболее, скажем так, современные образцы ночного вооружения. Так же вот мы сейчас можем говорить, что ну, наиболее босспособные украинские подразделения линейные, такие как механизированные бригады, они уже также вышли на достаточно высокий уровень оснащения ночными приборами и благодаря вот поставкам от партнеров и, конечно же, огромному ну, неоценимому вкладу волонтеров, которые используют, в том числе и широко распространенные приборы ночного видения для того, чтобы помогать своевременно выявлять противника и наносить по нему, скажем, уверенное поражение. И в том числе, и в первую очередь, уже говорить, что вот большое количество дронов, которые могут действовать ночью, сейчас есть на линии фронта с украинской стороны, и они как раз и выполняют э, вот, поставленные задачи. Вот в том числе можно отметить недавно появившееся видео на э, канале известного украинского военного журналиста Андрея Цаплиенко, где э, показано вот просто вот ошеломляющее видео потери российских оккупантов под Бахмутом, и вот, как утверждает украинский журналист, ну, это является таким соответствующим подтверждением тезиса о кратности, кратно, скажем так, большем количестве потерь со стороны российских оккупантов именно благодаря высокой оснащенности и ну, что немаловажно, высокого морально-боевого духа украинских воинов. Валерий, и еще хочется обсюж... обсудить слова бойцов, которые были в нашем сюжете. Они говорили о том, что наши силы обороны ждут поставок техники западной, но и не менее важное – это потепление и зелень. В Луганской и Донецкой области, мы знаем, на прошлой неделе прошли мощные снега, сейчас они тают, идут дожди. Расскажите в целом, как вот зеленая листва, так называемая зеленка, с ее появлением, что изменится на линии фронта? Ну, нужно сказать, что, конечно же, вот фактор погодный, он является достаточно весомым на поле боя, а также вот огромную роль играет и фактор сезонности. Соответственно, вот с моментом появления листвы на деревьях улучшаются условия маскировки подразделений и, скажем так, активного объединение действий на направлениях, вот именно которые имеют так, на направлениях лесистой местности и это позволяет прежде всего действовать скрытно, потому что та же листва она уменьшает возможности противника по своевременному выявлению действий тех же разведывательных групп, тех же разведывательно-штурмовых групп при выдвижении к объектам противников. Также вот, скажем так, этот фактор маскировки можно использовать для Сосредоточение достаточно больших сил э, при подготовке к проведению наступательных операций, ну, в том числе, мы могли видеть эту ситуацию э, в прошлом году во время проведения э, х, Харьковской операции и по операции по освобождению временно оккупированных территорий Харьковской области. Э, и, конечно же, это достаточно такую важный фактор, который может повлиять на активность боевую, на эффективность действий украинских подразделений, с оглядкой на то, что эта местность достаточно хорошо известна украинским солдатам, на то, что это та земля, которую защищают украинские воины и Кроме того, также вот при действиях в подобных условиях также достаточно высокую роль играет и степень оснащенности индивидуального солдата, в том числе скажем, применение различных средств, которые позволяют активно действовать на подобной местности. Кроме того, в вооруженных силах Украины созданы и функционируют специальные ЕГЭ, егер подразделения, в том числе и бригады, которые специально заточены на то, чтобы вести активные боевые действия, вот, в том числе и в условиях лесистой местности. Угу. Валерий, и давайте сейчас поговорим с вами еще о ситуации в Беларуси. На этой неделе в Минск приезжал руководитель СВР Нарышкин. Были заявления от Шойгу, что на территории Республики Беларусь теперь будут размещены «Искандеры», способные нести ядерное оружие была объявлена внезапная проверка боевой готовности армии. Вчера нелегитимный Лукашенко отправился в Москву к Путину. Как опишите все эти события у северных границ Украины? И как считаете, есть ли сейчас или же нет признаков того, что оттуда может состояться какое-то вторжение? Ну, дело в том, что это больше похоже на информационные такие операции, которые призваны, скажем так, оказать какое-то, прежде всего, психологическое влияние. Но, с другой стороны, нужно сказать, что это также акт вот откровенных так, криминальных действий по нарушению продолжение нарушений, подписанных ранее Российской Федерацией, и Белоруссией, международных договоренностей, в частности, о нераспространении ядерных вооружений. А тот факт, что и Лукашенко заявлял о том, что это размещаемое на территории Беларуси ядерное оружие якобы будет управляться белорусскими военными. Это и есть нечто как раз то, что ломает вот договоренности о не распространение ядерного оружия. И тут нужно сказать, что, конечно же, вот большинство из этих месседжей и действий, они больше направлены не на Украину, а, скажем, в сторону Запада. И это вот такой жест отчаяния со стороны международных преступников, этого путинского режима и, конечно же, нелегитимного Лукашенко, uh -huh. которые пытаются любой ценой продлить свое существование, в том числе и ценой того, что создают огромные проблемы для белорусского народа, который сейчас реально стал заложником вот этих вот неадекватных действий так называемого президента Лукашенко, который, будучи нелегитимным, втягивает Беларусь вот это ядерное противостояние. Нужно сказать, что вот эти все действия, они являются был логическим продолжением действия криминального режима, который засел в Кремле. И нужно вспомнить, с чего это началось. А началось это как раз с того, что этим режимом было нарушено подписанное ранее договоренности их страной о предоставлении гарантии Украине в обмен, о об отказе от ядерного оружия. И сейчас ну, мы приходим к тому, что э, как раз это был первый шаг к слому э, вот, тех механизмов ядерного сдерживания, э, за которые ратует большинство стран э, в, э, в мире, с тем, чтобы не допустить э, ядерного противостояния, которое ну, грозит, э, скажем, катастрофическими последствиями для всего мира. И вот эти действия, они вот являются логическим продолжением. И, скажем так, в этих условиях мир все-таки должен и будет реагировать. И мы уже слышали заявление, допустим, со стороны Пекина, которые, мне так кажется, тоже не устраивает вот эти подобные действия. Особенно на фоне э, тех совместных заявлений, которые э, произносились во время визита Си в, э, в Москву, где как раз и говорилось о недопустимости дальнейшего распространения ядерного оружия. Да, в том числе Си Цзиньпин неоднократно повторял эти слова еще в прошлом году на саммите в Бали. И всячески Китай показывает и говорит о том, что они против распространения ядерного оружия и его применения, особенно на территории Украины. Валерий, в апреле уже стало известно, что на авиабазе «Рамштайн» состоится уже 11-я встреча в этом формате. Об этом накануне сказал глава Минобороны Украины Алексей Резников. По его словам, приоритеты сейчас для Украины – это системы ПВО, боевые самолеты. Также министр обороны пояснил, в частности, почему сейчас истребители F-16 не дают наши партнеры. Он сказал, что F-16 нуждаются в обслуживании, в больших финансовых затратах. Но также сказал такие слова, что это вопрос принятия прагматичного решения, почему я верю оптимистично, что он будет. Мы помним вчера визит Владимира Зеленского в Польшу. Анджей Дуда сказал, что передает МИГи-29. Пока что МИГи, да, но что есть, то есть, они тоже увеличат обороноспособность Украины. И все же, сколько необходимо Украине самолетов западного образца, современных этих F-16, и сколько в целом их есть у наших партнеров, есть ли чем делиться? Ну, правильно, тут нужно сказать, что несмотря на то, что наши партнеры все-таки решились на предоставление постсоветской техники, такие МИК-29, все же это лишь, скажем так, первые шаги по созданию, оказанию помощи Украине по созданию современных воздушных сил и по решению тех задач, которые сейчас стоят перед Украиной и будут стоять в будущем. И вот, конечно же, то, что звучит всячески именно название F-16, может говорить о том, что это достаточно, скажем так, выверенное решение, которое может быть достаточным таким бустером для усиления воздушных сил Украины, для решения всех задач, которые стоят сегодня на поле боя, так и будут стоять даже после решение задачи э, очистки всех временно оккупированных правом территории от оккупантов и выхода на международно признанные границы Украины. Дело в том, что вот именно э, истребители западными, западного образца нужны для завершения создания системы противовоздушной обороны, потому что они являются действенным элементом этой системы и обеспечивают э, прикрытие с воздуха как от э, ракетных угроз, так и естественно от действий э, авиации противника. Ну кроме прочего, 16 является универсальным самолетом, который также э, способен действовать и в ипостасях штурмовика и бомбардировщика, ну, наряду с теми ЧПО, как истребитель и перехватчик, приводились цифры и рассчитывались они воздушными силами Украины, что для нормального скажем, создания нормального счета воздушного в Украине где-то требуется порядка 168 подобных истребителей для того, чтобы создать авиационные соединения, которые бы выполняли все вот те задачи, которые нужны. То есть 168 <связывающий> истребителей именно F-16? Да, речь шла при расчетах как раз о истребителях вот подобного класса, это F-16. Uh -huh. И почему ставка делается на них? Потому что ну, это наиболее универсальный вариант, который заточен под все основные средства воздушного поражения, как класса воздух-воздух для борьбы с воздушными целями и уничтожение, допустим, тех же крылатых ракет это уничтожение авиации противника на дальних поступах, ну и также в том числе вот для борьбы с такой угрозой, которая стала вот сейчас в современных условиях, как планирующие бомбы, которые запускают россияне по приграничным районам и в том числе вот наносят удары по гражданской инфраструктуре, страдают гражданские прежде всего уже известно о, о скажем, многих погибших гражданских лицах именно во время бомбардировками этими бомбами дело в том что ну <связывая> э, имея достаточно низкую прицельность они э, являются достаточно мощным э, средством поражения неся там вот, э, э, по по полутонны взрывчатого вещества там и больше, скажем так. Валерий, так а если говорить еще о самолетах F-16, как вы считаете, такое количество Украина получит или хотя бы часть от необходимого количества? И есть ли у наших партнеров такое количество самолетов? Дело в том, что Украина имеет большие шансы получить подобные самолеты. И как раз на фоне того, что много из стран партнеров, тех, которые участвуют вот в коалиции, которая поддерживает Украину в формате Рамштайна, они производят плановую замену самолетов этого типа на новые самолеты пятого поколения, это F-35, и вот, допустим, те же Нидерланды ранее заявляли о возможности передачи тех самолетов, которые освобождаются в результате закупки и замены этих самолетов на новые самолеты. Кроме того, ну, нужно сказать, что F-16 это наиболее массовый вариант истребителя 4-плюс поколения. И из количества где-то порядка 2000 единиц этих самолетов которые имеют наши партнеры вот то количество которое мы называли порядка вот 200 единиц они могут быть найдены и переданы Украине Валерий и давайте с вами еще обсудим видео которое сейчас появляется в соцсетях о вооружении российских оккупантов они видимо, граждане Российской Федерации снимают передвижение этой техники и выкладывают в сеть. В частности, идет речь о том, что в сторону Украины едут советские 100 миллиметровые гладкоствольные противотанковые пушки Т-12. Вот эти кадры. Ранее были сообщения, что оккупанты отправляют уже танки Т-54, Т-55. О чем говорит такой уровень используемой техники армии оккупантов? Это говорит как раз о том, что вот те наиболее боеспособные части и средства, они стачиваются на украинскую оборону, приходят в негодность, уничтожаются. И основной, вот, наиболее технологический потенциал российской армии, которая когда-то пыталась называть себя второй армией в мире. Он исчерпывается. Прежде всего, конечно же, это выражается как в уменьшении радикальном количества боеприпасов. Но нужно не забывать о том, что вот каждая пушка является по сути расходным материалом а потому что она может выстрелить только определенное количество боеприпасов. И вот одной из проблем российского войска является износ стволов. И, соответственно, в таком виде подобное вооружение нужно снимать и вести на модернизацию, замену стволов. Но дело в том, что в Российской Федерации нет достаточного количества стволов, что наиболее скажем печальное для страны террориста что нет э, производства этих столов поэтому э, оккупанты вынуждены прибегать э, вот подобным скажем обращениям э, к стратегическим запасам которые остались на территории российской федерации еще с времен советского союза это такое чувство что это какая-то парадная техника Наст настолько да. она Странно ну это скорее, это скорее всего э, техника, которая была, что называется, минимально приведена э, для того, чтобы скажем, в, в, в понятиях в российской модернизации. Это покрашена кисточка и отправлена на фронт. В отличие от того, что мы видим, допустим, модернизацию тех же старых образцов военной техники в странах НАТО, когда устанавливаются тепловизионные приборы, различные средства разведки и наблюдения за полем боя и передачи данных современных для того, чтобы вот тот же танк, допустим, М-55, который передавался Украине, стал реально боевой единицей цифрового поля. То в Российской Федерации вся модернизация заключается именно вот в покраске кисточкой зеленой краской. И достаются старые пушки. Почему они достаются? Потому что до те, та артиллерия, которая использовалась, стволы пришли в негодность. Раз. Второе, нет боеприпасов. Вот к этим пушкам, видимо, еще остаются старые боеприпасы, заложенные еще 50-60 лет тому назад. И, конечно же, ну вот какая эффективность подобных средств может быть, ну, можно предполагать. Но то, что риск летальности среди самих же российских артиллеристов грозится вот, стать более высоким, чем при использовании современных техники с новыми боеприпасами, это очевидно. И поэтому ждем сообщений о нештатных ситуациях, когда разрываются стволы вот, этих, вот, этой, вот этой артиллерии, потому что, ну, по сути, будут использоваться некондиционные боеприпасы. Нужно сказать, что то же самое, такая же самая ситуация и по танкам, и то, что мы видели перемещение Т-54, которые начались в 1948 году или в я думаю, что действительно мы все это увидим в ежедневной статистике от Генштаба вооруженных сил Украины о количестве ликвидированных российских оккупантов. Следим за этой статистикой, напомним, что она уже приближается к 180 тысячам. Именно столько российская оккупационная армия потеряла за эти 13 месяцев войны, полномасштабной войны. Валерий, спасибо вам большое за ваши комментарии и аналитику. Валерий Рябых, директор по развитию информационно-консалтинговой компании Defense Express, был в нашем эфире. Всегда рады вас видеть вновь. Спасибо.